Более половины британцев доверяют королеве больше, чем политикам, свидетельствуют данные опроса, проведенного телеканалом Sky News в связи с поставленным в среду Елизаветой II рекордом по продолжительности правления. Елизавета II 9 сентября побила рекорд своей прапрабабушки королевы Виктории, которая провела на троне 63-го года, 7 месяцев и 2 дня. 70% британцев считают, что Великобритания должна навсегда остаться монархией. При этом 61% не согласны с тем, что монархия – это пустая трата денег. А 58% респондентов признались, что доверяют королеве больше, чем политикам, говорится в опросе. В Великобритании постоянно ведутся споры относительно целесообразности существования монархии. Противники монархии заявляют, что деньги налогоплательщиков идут на обеспечение красивой жизни людей без определенных занятий, тогда как сторонники настаивают на том, что члены королевской семьи благодаря своей популярности в мире привлекают в страну туристов и тем самым поддерживают экономику Великобритании. Достижение исторической даты в среду празднует вся страна. Сама Елизавета II, которая в следующем году отметит свое 90-летие, выступит с небольшой речью. На самой высокой телебашне в Лондоне появилась строка из гимна страны «Пусть будет долгим ее царствование», «Long may she reign», по реке пройдет праздничная флотилия судов во главе с королевской баржей «Глориана». Во время прохода флотилии Тауэрский мост будет разведен, а когда процессия достигнет корабля HMS Белфаст, прогремит артиллерийский салют. В среду заседание Палаты общин британского парламента начнется на полчаса позже, чтобы депутаты могли поздравить королеву. В ознаменовании рекорда в свет вышла книга «Елизавета II, Твердыня, Элизабет II, The Steifest», написанная бывшим министром внутренних дел и иностранных дел Дугласом Хердом. Автором предисловия к ней стал внук королевы принц Уильям, а королевский монетный двор поздравил королеву, выпустив коллекционную серебряную монету достоинством 20 фунтов стерлингов. В британских церквях в среду прошли специальные молебны за здравие и благополучие королевы.